нам треба проверить на стойкость працівників стоматологической клиники Чиз Дентал. Одна из как бы взбодрить нашу команду. Я бы хотела записаться на консультацию. Они а будут Александру звонить, Александр не будет брать трубку, а он будет стоматолог да. смотреть по камерам. Уверен, что команда справится. Тебе нужно сделать тонкую грань. Я принимаю участь в деке Операция начинается. С Богом. Вона каже, що у неї алергія на поліетилен, і вона не буде їх взягати. А без вахіл не можна? Вони не ведуться на її інтонацію, гасять її. Ми не можемо відпиняти без заповнення карти. Пацанка цінках нам така цікава вийшла. Боже, я прямо вирішила покатати, так? Вони могли взагалі визвати поліцію без проблем. Це фініш, це розрив. Розповідаємо головній героїні план дій. Що нам треба? Нам треба перевірити на стійкість працівників стоматологічної клініки чи з денто. Одна з целітик е, нашу команду. Друга – я завжди хотів привести кризис менеджера, який провів би людей. На даний момент прийшла нашим, нашим Томі така класна ідея. Я просто согласився і сказав, що далі сподіваюся. Робимо запис у клініку. У вас витает стоматологическая клиника Чиф Дентал. Залишайтесь на линии. Будьте здоровы. Здравствуйте. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, у вас есть места в четверг? Я бы хотела к терапевту, наверное, записаться зубному. Ага, хорошо, понимала. Кулинский Игорь Алексеевич. Ага, да, хорошо, спасибо большое. Я люблю что-то новое, что-то интересное. Э, люблю это типа какого-то экстрима. Нам будет интересно, я считаю, что это будет и полезно, и интересно посмотреть, как команда справится в кризисной ситуации, и мы их прокачаем за. Первый этап. Это у нас рецепция. Когда ты зайдешь в клинику, нужно будет одеть бахилы. А у меня я запись на час на консультацию. А у вас вы вдягли бахилки? Нет. А они слева <laughs> при входе, одягайте и раздягайте. Ты можешь начать с того, что бахилы у тебя порвутся, либо они грязные. И ты скажешь, а, а что, бахилы у вас бушные или что? Девушка, а я уже второй достойные поры, можно я без них пройду? Нет, без них нельзя, возьмите здесь, пожалуйста. То есть с этого же начнется какой-то интересный момент, какой-то скандал. А без вахил нельзя? Нет. Ну, волнуюсь, очень волнуюсь, потому что как пойдет, потому что я понимаю, что обе стороны не знают, как одни не знают вообще об этом, а вторая не знает, как пойдет. Поэтому надеюсь, что это будет жизненно классно и хотелось, чтобы это было эмоционально, но по э, финишу было э, полезно и комфортно. Забити. Другий міні-етап це заява. Коли я приходила в Чизденту, мені запропонували заповнити заяву. Давайте тільки дату рождення, добре? І не можу оголошати таку інформацію. Ви мене зараз знімаєте? Ні. Ти мене знімаєш? Ні, ні. Давайте просто дату, да, 02, 07, 1998. Я да, хорошо. 02, 07, 1998. Ну, я же просто на консультацию пришла, зачем вам информация? Ну, Мне нужна медицинская карта, это же все-таки медицинское учреждение. Мы давайте, давайте так оставим, спросите у доктора. Давайте спросим у директора. Да, да, конечно. Там просто такий бред, де ти працюєш, хто ти є, там заміжня, є діти. Да? Було таке. Навіщо це все? Я не розумію. Ну, це потрібно зняти, розуміти, все, що ну, там стало. Скільки багато в тебе грошей. директор? Да. Смотри, вчера Татьяна, Татьяна, будет, ты Она, возможно, заподозрить, що там что что происходит. Не факт, не не факт, факт, факт но це да. да. А, Я просто не можу розложить свою личну інформацію, думаю, для консультації достаточно. Ти не будеш взагалі заповнювати заяву, тільки ім'я по прізвище. І все. Скажеш, досить. Не треба вам знати, хто я. Я дуже відома людина. на медична документація, підтверджено МОЗ України, ми ведемо документацію. Я розумію, важко що... мені в своїй лічній ситуації, я прошу. Ми не можемо відняти без заповнення картки. Тут вона проігрують немножко, вона, е, э, вони ведуть себе правильно. Вона провокує на скандал? Просто, знаєте, не везде такой допрос устраивают по этому как-то. Это это просто формальность, это правильно. Не знаю, впервые я такое встречаюсь, если честно. І спокійно відповідає на всі її питання, не виходить із себе. Не дають їй цю емоцію, і вона, як как би, бы, втрачається. Тут їхній досвід побіждає трохи. У вас прямо ціла енциклопедія. Вона каже, що у неї алергія на поліетилен, і вона не буде їх взягати. Тобто, вона піде просто боса. А можна я все-таки розбуюсь просто? Я не можу, мені не комфортно, я не знаю, який-то страх в середі. Хуйня. А мені комфортно, я не знаю. У мене просто ну, були детські ситуації, травми. Ні, ні, ні. Ні, тільки не вихідли. Пожалуйста, я мені, ну, мені комфортно. У нас дуже чиста парафія, мені комфортно, спасім, ви що. Ну, які турботливі співробітники. Це дуже похвально. Другий етап це у нас перед тим, як зайти до лікаря в кабінет, він попросить зробити панораму. Панорама. Знімок. Ми делаємо з вами програмний снімочок, осмотримо на окцію, що зубів, дальше зубов, далі пофотографіруємо і будемо з вами. Ну ви нікуди не будете виставляти, правильно? Ні, ми ж поставили галочку. Хорошо. А це фотосесія прям твої? Ні не, ми ще зробимо знімочок, потім проходимо в кабінет і там буде фотосесія. Да? Со мной. Якщо вони будуть наполягати зробити, то треба буде робити і потім просто за нього не розрахуватися. О, Боїтесь? Да. Обычный снімок не бойтесь. Будеш работать, будеш казати, о, що це за апарат, це, це, це безпечно. Що так гудить, Типа, а то точно мені тут не облучається? Ой-ой-ой. Не, не бойтесь. Так, глаза закриваємо, язык нього не двигаємося. Третій пункт це у нас фотосесія. Не робимо. Кажемо, у мене обличчя після пілінгу. Нет. Ой, боже, конечно, фотосесії ті ваші. У мене ще лицо після пілінгу. Нормально. Нас интересует ваше зубы. Так треба будет сісти на стілець. І він буде робити. і так, і посміхніться. Там десь 15 хвилин фотосесія. Ви, мабуть, фоткаєте, а потом жену себе підбираєте, да, по фотосесії? Так, смотрим прямо. А почему нет? У вас кольца немає. Ну, по фотографиям же подбирают. Я представляю, как у меня сейчас просто лицо. А что это за зубной аппарат такой интересный? Я думала, так только на съемках снимать. Смотри, дальше тебе будет консультация. Что он тебе будет там рассказывать? Шо? Неведомо. Тут же, Неведомо. Тут же и, Играю уже по своей ситуации. Опять, все время противоречия. Ну вы фотки мои точно никуда не будете выставлять, да? 100%. Потому что потом... Да. Будут стирать с лица земли меня и вас. Да. Так, давайте. Да. С Богом, конечно, я перекричу. Да. давайте я вас уже открываю. Широко. А Женя, конечно, так я. Ну, да, Мне Откройте, слабо. откройте. Это вольно, если честно. Откройте. Вы просто разговариваете, так еще хуже откройте. И прикрываем. Прикрываем. А, а что не фоткать или надо взять? процентов не фоткать. Надо, Федя. Надо. Так, укусите так, как вы обычно кусаете. Кусаем. Нет, на задние зубки. Это расслышат, это все сильно жизни. Да а столько такое лицо серьезное, конечно. Я шла на консультации, говорила на эту да? Ну, да, видите, два в одном. Широ, широко. Ужас, конечно. Широко, широко. Мне кажется, после такого осмотра hmm. у нее найдется просто миллион городов. Да, треба, взагалі, треба еще подключить флирт. Ну, нет смысла там как-то подрезать, там выравнивать. У вас все такие стоматологи красивые, конечно, к вам надо почаще приходить. любые комплименты. Не, чем можно заработать? А у вас у него Ой. дуже хорошие зубы. Вот как допустим. У вас руки, знаете, как у гинеколога больше красивые, я бы сказала. Да. Чего? Не знаю, пальцы длинные, говорят, эти гинекологи и пианисты. Молодец держится. Жалко, что он один. Давайте мы просто, чтобы мы с вами не ссорились, удалим лицо, а зубы, а зубы оставим. Мы не, с вами. не, ну я вас, ну пожалуйста, у меня есть свои моменты, но так надо. Игорь очень хорошо держится. У него при но у нее не такая агрессивная атака, но э, он молодец, он выдержанно дает э, отпор. Никто ему не помогает, то есть э, тет от -а тет они в тар своей тарелке. Кстати. А девушка, а у меня на карте 500, давайте заплачу за консультацию и довезу тогда, да? Потому что, ну, я как-то не знала а не знала за снимок. Мне не говорили, когда я записывалась. А в конце сказать, я не буду за него платить, потому что это же вам нужно было. Все там, да, она растеряется, четыре человека. Да, да, я могу вам завести просто. Вы на карту? Да, я вам скину, а, я, я, поняла, я вам скину квитанцию, да? Не, разрулила тоже, я вам карту, квитанцию. Ну я вам устрою, и уходишь с клиники, я вам устрою. Вы не знаете кто, я, и уходишь, короче. Я могу идти, вам спасибо большое за кон консультацию, я через неделю напишу, да, до свидания. И тут начинается наи наше выкрытие. А, нет, тебя разоблачат, что вы прикалываетесь, это послала. Что вы прикалываетесь, это вас послала, Денис послал, вот твоих, если ты сразу такая, нет. У Питсумко запидозрили не главную героиню, а Дениса там видосик какой-то снять по администратору. Ну то, что я рассказывала, странная пациентка сразу Не знаю, о чем пока что. Там мы все сняли. Какая Тома? Что они еще дурнее, чем я думала. В смысле, какая Тома вы шагоните? Да, Которая у вас в друзьях подписана на вас. Сейчас они атакуют следующего игрока. Денис хотел... Денис хотел... Разыграть, сейчас. Короче, я не знаю, что-то у меня аж это аж расстроили. Что? Ну не знаю, такие подозр... подозрения. Так я не помню, что произошло. Как... Ну, а, Проверили, кто это? Алло. Да, Тань, привет, что там? Ну, только вышел с массажа, что? Это пацанка по к нам такая интересная зашла. Какая? Кажется, Какая? Это а, Тома или нет? А кому зашла там? А, на консультации в Кулинском пришла девочка, она как-то немножко стекавенькая под сумасшествие. Я думаю, что не Томина, это вы не планировали проверку нас, поэтому и, и звоню спрашиваю. А что ну, Кулинский такое. говорит? Ну, она снимала нас на телефон тоже всех.

Директор обидел, что я не на связи, я не смогу вам помочь. Алло. Да. да, девчонки, что вы там, что случилось? А полиция приехала, требует. В смысле, так, да, Кристина, ты что? Да ладно, ну мы же все поняли, актриса такая себе. Ты насчет чего, подожди. Ну, насчет того, мы все поняли, да. Пять минут в ТикТоке все уже понятно. Что, что и как. Согродница, они памята подруга, а он бедный аж этот. Аж а, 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 к чему этот? Ты он вообще врать не может, единственное что нет. Реакция. Что покраснел, да? Покраснел, да. За этот цемешков, ну типа говорю, что нет, нет, о чем, я не знаю, что может. И, конечно, у меня был подлинец, -то тоже актер не очень. Да уже был, тут типа еще не было. Вот. Так он же не актер, он же видеорепортер. Они могли вообще вызвать полицию без проблем. У них есть все ходы. У них записана с тобой переписка, у них записано твое согласие, звуковое записано. Они могли легально вызвать полицейский официальный Я прайс. Не, все нормально, дай они боже. В шо они в шоке. Они, они, они были в шоке. Но сейчас они уже поняли, что это Я рад, что они были готовы к скандалу. Я рад, что они были готовы к любой исходной. да. И они как бы все правильно, красиво разрулили. Они не пошли на конфликт, они не, не пошли в друга, не, не пошли в твою интонацию. То есть они все схавали, красиво разрулили. Даже с удалением фотографии он оставил все, что ему надо. Он удалил, кроме лица. Что я хочу сказать? Я хочу сказать, что команда Чезденто у нас правде дуже крути ну профессионалы на все тысячи высотки. Респект. Ну я теперь не знаю, как мне завтра идти их снимать, в 10 часов, и что мне говорить, и какую реакцию отыгрывать. Мы пришли признать свое поражение и признать, что команда Чезденто лучшая, и они победили в этой битве. Идем, идем. Добрый вечер. Да, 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 Вас да, да, снимала да, да, скрытая камера. Расскажите, да, как вы нас выиграли? GetContact, другая фамилия. На фамилии другой рабочий инстаграм с ресничками. На ресничках страница другая. И через другую страницу ссылка на TikTok. Вы выиграли, вы лучшая. Команда ChessDentool number one. Мы приехали признать свое поражение и заявить на... Всеобщее обозрение, чтобы лучше. Нет, нет, нет. Надо, надо лучше скрываться, лучше реакции актеры. Сходи на актерские курсы. Вам нужно меньше быть актрис, подбирайте менее этих популярных. И будет все. Мы не хотели вас да, этот конечно. сильно. Мы остались на потом, еще что мы не первый год тут сотрудничаем. Я ждала скандала, скандала не было. Ну, а люди у нас Сейчас. уже разувались, так что... Люди а у нас, разувались. Да, иностранцы разувались, заходили босиком, это у нас было. Я хочу сказать, что это была точно не битва, это был просто добрый хороший эксперимент, проверка на ваш профессионализм. Вы просто лучшие, нет, да. Нет сомнений, вы просто еще в какой раз подтвердили, что вы лучшие. Вы профессионал своего дела на все тысячи процентов.